Всем привет! С вами Ксюби. И сегодня у нас обзор гравюры Monster High 13. Висер. То есть 13 желаний. Это настоящая Monster High. Вот. Моделовская тоже. Давайте ее откроем. Открывается она очень легко. Сейчас. Это не туда, это туда. Сейчас я а? ой. Нет, это вот мама, это... не вот да, А вот тут немножко скотча туда. Ну и вот это. И бумажечка, Как всегда. Вот такая маленькая давила. Я не думала, что она будет такая маленькая. Это и Клодин. Еще. Вольф. Нет, это вот Улька. Проси. И тут такая вот эта вся реклама. Инструкция, короче как этим пользоваться. Ну я же знаю, гравюра. -ля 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 -ля. И еще набор тут основа с металлическим эффектом для нанести инструкции. И самая главная главное эта штука. Это вот эта штучка, штучка которая делает сам рисунок. Вот. Такая острая. Вот смотрите. Сейчас начну, а потом следует. Потом покажу. Вот так стирайте этот слой и получается. Вот. Зачем мне подумать? И вот так. Мне не нужны никакие. Все. Потом есть его видео про вот три наших последних под покупки. Вот про Барби. Там нету никакого видео. А вот про конструктор, то, что мы собрали, и как я это раскрыла, я вам потом покажу. Ну все, пока давай.